продолжая читать Слово Божье, сегодня мы открываем с вами вторую книгу Паралипоменон, 36 главу. 36 глава – несколько печальная глава, поскольку она рассказывает о последних иудейских царях и падении иудейского царства. О всех этих последних царях сказано одно и то же. Все они поступали неугодно перед Богом, лукаво. Поступали таким образом, что не славили Бога и вели свое царство к погибели. Господь продолжая заботиться о своем народе, сказано, продолжал посылать к ним своих посланников. 15 стих 36 главы говорит, «И посылал к ним Господь, Бог посланников своих от раннего утра, потому что он жалел свой народ и свое жилище». Но они издевались над посланными от Бога и пренебрегали словами его, и ругались над пророками его, доколе не сошел гнев Господа на народ его, так что не было ему спасения. Бог продолжает жалеть свой народ. Бог продолжает жалеть людей, которые созданы им по собственному подобию. И когда Бог видит, что люди поступают перед ним лукаво, поступают неправедно, поступают несправедливо, он пытается обратить людей к правильным путям. Он с самого утра с максимально, пытается максимально использовать время для того, чтобы пробудить свой народ, для того, чтобы возвратить народ на путь праведности, на путь справедливости, на путь правильного хождения перед Богом. В жизни нашей страны мы также видим много неправильных путей, неправильных поступков, которыми поступаем мы, поступают наши правители, поступают обычные люди. И Бог продолжает говорить к нашему народу, потому что жалеет народ. Слово Божье продолжает обращаться к нам и взывать нас к справедливости. Поэтому будем внимательными к Слову Божьему. Будем учиться из Слова Божьего поступать справедливо в нашей жизни, чтобы было спасение нашему народу.